Уважаемые друзья, родные и близкие, ну и, конечно же, любители волейбола и большого спорта, хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать традиционных благ, здоровья крепкого, ну и, конечно же, мирного неба над головой. Россия чемпион! Всем привет! На связи блокирующий СК Константин Панасенко. Хочется поздравить с наступающим Новым годом. Пожелаю вам побольше позитива в Новом году. И даже в самые трудные минуты верь в себя и в свои силы. Пускай 2024 год дракона принесет вам много хорошего. Всем привет! Поздравляю с наступающим Новым годом! И желаю в этот Новый год от жизни получить джекпот в деньгах, здоровье и в мечтах, чтобы было все ого и ах. Дорогие болельщики, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Новый год – это новая страница жизни. Пусть она будет заполнена самыми счастливыми людьми, правильными идеями, долгожданными победами и невероятными событиями. Наслаждайтесь каждым мгновением вашей жизни. Все у вас получится. С Новым годом! Привет всем любителям волейбола, на связи Солигорск. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю всего самого доброго, светлого и прекрасного. Пусть исполняется самое заветное желание, а новый 2024 год станет самым ярким, успешным и счастливым для вас. Hello everyone, I want to wish an amazing new year for everyone. When I stay in Argentina, I did a lot of dinners with my family, with my friends, so I wish the best. Всем привет, меня зовут Владимир Семчиков, я капитан волейбольного клуба «Нов». От тебя лично и от всей команды хотелось бы поздравить вас с наступающим Новым годом. Любви, счастья, здоровья желать вам не буду, это слишком банально, пожелаю вам только одного. Любите себя, любите спорт, занимайтесь спортом. С наступающим! Всем привет, меня зовут Александр Будько, связующий волейбольного клуба «Урал». Я хотел поздравить вас с наступающим Новым годом и пожелать в новом году болеть только за любимую команду, осуществить все ваши мечты и планы, которые вы задумывали в старом году, набраться смелости и реализовать их в будущем году. Всем привет, гуляя по солнечной Туле, хочу поздравить вас всех с Новым годом, с наступающим, пожелать вам больше повода для улыбок, меньше поводов для слез и, конечно, чтобы вы болели спортом, ходили на него и поддерживали любимые команды. С Новым годом! Дорогие друзья, хочу поздравить вас всех с наступающим 2024 годом. Я думаю, что Новый год принесет нам очень много ярких событий, поэтому желаю, чтобы вы видели в них больше позитива, и в ваш дом он приносил только радость. Пускай ваши семьи будут здоровы, пускай работа в следующем году приносит вам удовольствие, и, несомненно, чтобы у вас оставалось время для своих любимых хобби и занятий. Будьте счастливы, будьте здоровы. С наступающим Новым годом! Всем привет! Поздравляю вас с Новым годом! Желаю вам, чтобы в вашей жизни был кто-то, похожий на персонального Деда Мороза, который не обязательно дарит подарки вам каждый день, а является продюсером хорошего настроения для вас каждый день. Например, как у нас в команде Андрей Тичич. С Новым годом, друзья! Всем привет! Я хочу поздравить вас с Новым годом, пожелать, чтобы все плохое осталось в прошлом году, чтобы все хорошее пришло в Новый год и стало еще лучше. Чтобы вы каждый день улыбались и приходили с этими улыбками на наши игры, радовали вас любимые клубы хорошими победами, красивыми розыгрышами. Мы вас любим и ценим. С Новым годом вас! Дорогие подписчики Машины тележки, пусть в следующем году у вас будет человечек, которого можно будет потискать, и вам за это ничего не будет. А еще пусть каждое утро у вас начинается с прочтения только хороших новостей, а для всех хейтеров найдется что-то типа этого. С Новым годом! Всем привет! Поздравляю вас с наступающим Новым годом! Желаю вам крепкого здоровья, чтобы все ваши мечты сбылись и чтобы вам сопутствовал успех и удача. С наступающим Новым годом!
Всем привет, я Дмитрий Волков, игрок казанского «Зенита». Поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам в новом году неугасаемой энергии, ярких взрывных эмоций и чтоб все ваши мечты сбывались. Всем привет! От лица волейбольного клуба «Локомотив» мы хотим поздравить вас с наступающим Новым годом, с годом дракона 24-м. Пожелать вам всего самого наилучшего, чтобы у вас все мечты сбывались. И у вас все было классно! Спасибо вам!